Почему, когда человек чихает, ему желает здоровья, а когда кашляет, то не желает здоровья? На самом деле этот вопрос, он имеет далекие корни языческого мировоззрения. Когда-то, в древние времена, у разных народов причем, и у древних римлян, и европейских народов, считалось, что когда человек чихает, то из него может выскочить душа. Поэтому ему желали здоровья. И это пожелание здоровья, оно было таким заклинательным. Поэтому православный человек, он должен знать исторические корни. Когда он желает здоровья, конечно, сейчас уже он не занимается тем, чтобы озвучивать какие-то заклинательные действия, потому что он понимает, что все в руках Божьих. Мы говорим о том, что мы верим во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым. И поэтому у Господа Бога все в Его руках, Ему мы молимся, Его мы славим. Вот. Ну, а почему-то, когда человек кашляет, это воспринималось как некий физиологический процесс. И не получило такого вот, скажем, такой нагрузки мистической некоторой.